Всем привет! Я Свинка Пеппа. И наша рубрика «Рисовалка». Сегодня мы будем рисовать огромное животное, которое живет в море и океане. Как думаете, кто это? Это огромный кит. Итак, где наш волшебный фломастер? О, привет, волшебный фломастер. Итак, рисуем мы тело кита. Внимательно смотрим. Начинаем снизу, снизу. И вот такое пузико огромное наверху. Так. Ой, уже готово тело кита. Итак, рисуем дальше плавничок. Раз, два, три, четыре. И, конечно же, рисуем глазик. Так. Отличный волшебный фломастер. Глазик готов. И, конечно, он улыбается. Ротик рисуем. Вот так. А вы знаете, что киты пускают фонтаны? Наверху мы нарисуем ему фонтан. Так. Отличный. Кит, которого я видела в море. Вот такой он. Итак, наш кит готов. До скорых встреч. Пока-пока.